Привет, друзья! Давно меня не было на этом канале, но электричка никуда не делалась, и пришло время заняться ей. Почему не было видео? Можете посмотреть канал BMW Boxer Club. Там мы делали большой проект по К1200 LT. Можете посмотреть, очень интересно. Мы его купили в виде половины мотоцикла, сделали из него целый мотоцикл. Он уже там ездит вовсю, мы съездили на нем уже на юг. В общем, все хорошо, очень интересно. Посмотрите на канале BMW Boxer Club. Теперь же пришло время заниматься электричкой. Электричка у нас проехала с последнего ТО уже порядка 8000. Мы тоже съездили на юг, поднялись на i-Petri на ней. И надо сейчас, собственно, делать большое техобслуживание. Что я собираюсь делать в рамках техобслуживания? Во-первых, масло, которое я буду заливать в двигатель. Вот такой вот Eni. Это специально для ветвинов, масло от Eni 2050. При этом масло синтетическое, ребята. Попробуйте найти в такой вязкости синтетическое масло. Вот полная синтетика, очень хорошее масло. Вот интересно будет его протестить. Замечу, сейчас залито масло Eni Sport 1060 автомобильное. Вот попробуем залить это, посмотрим, будет ли разница. Дальше. Что мы зальем в коробку? В коробку в этот раз мы зальем вот такое вот очень хорошее масло GL5 от Eni. 75-90 вязкость в этот раз я залью. Не буду 75-140. Вот. Потому что, как мне кажется, 75-140 там большого смысла не имеет. Вот. Только повышает расход топлива. Поэтому зальем 75-90. Но очень хорошее, дорогое масло при этом от Eni. GL5. В коробку по советам грамотных людей. В этот раз я решил залить АТФ. Дальше попробуем. Что мы будем в рамках этого ТО делать в плане доработки? Во-первых, пришел тюнинг для тюнинга, да? По советам грамотных людей, кто смотрел видео. Помните, у меня был стук из праймари при старте, при плавном. Как выяснилось, это стучит тюнинговый компенсатор от 103 мотора. И для этого тюнингового компенсатора от 103 мотора, чтобы он не стучал, есть оригинальный тюнинг. Оригинальный тюнинг для оригинального тюнинга. Обожаю Харлей. Вот такие два колечка ставятся под пружину. Вот, и стук пропадает. То есть опять будем скрывать праймари, опять будем снимать шкив, ставить вот эти два колечка. Ну и самое интересное. Все-таки я купил длинные амортики. Потому что смотрится он, конечно, классно. Его классно откатывать назад с такой подвеской. Но на этом весь класс заканчивается. То есть ехать на нем по плохой дороге невозможно. И нормально закладывать его тоже невозможно. Сразу цепляешь глушителями об асфальт. В общем, мне это надоело. Я купил вот такие амортики австралийские. Фирмы GBS. Значит, они пришли из Австралии. Ну, не знаю, наверное, это какой-нибудь Китай. Но я читал отзывы по ним на западных форумах. Они неплохие. Они не дешевые, как Китай. Они все-таки дороже китайцев. Но, конечно, дешевле йолинзов существенно. Вот такие амортики. То есть тут есть регулировка преднатяга пружины. И, собственно, больше никаких регулировок нет. Длина амортика 13,5 дюймов. Это самый длинный из линейки вот этих амортиков для электроглайда. Вот, поставим, посмотрим, соответственно, что будет. Значит, стоимость этих амортиков у меня вышла с доставкой что-то в районе там 20 тысяч, 25 пары. Ссылки все, естественно, оставлю в описании. Ну а теперь погнали в гараж. Итак, электричка у нас подвешена на подъемнике. Сняты у нас, значит, кофры. Сейчас будем сливать масла и откручивать подножку. Так, берем ключик 5/8 и отвинчиваем два винтика. С этой стороны праймари, двигатель.
Так, ну вот эти масла мы слили. Значит, вот эта пробка Primary. Ну, здесь, соответственно, есть немножко такой мелкодисперсной стружки, что, в принципе, нормально. За 8000 километров набралось. Вот эта пробка двигателя. Но здесь вообще нет стружки. Да? Вообще никакой нет стружки. Соответственно, все там нормально. Должно быть. Вот масло, кстати, из двигателя, смотрите, насколько густое, оно еще до сих пор стекает. Вот, сейчас откроем коробку. Интересно, что выльется из коробки. Напомню, я заливал туда 75-140 Castrol. Да, с коробки сливается довольно светлый, кстати, Castrol вперемешку с остатками Redline. Как вы видите. Сейчас мы как-нибудь это зафиксируем. Вот так вот, наверное. Да. Ну, собственно, посмотрим. На пробке вообще нет стружки. Поэтому коробки вроде тоже хорошо. Вот. Даже на этом 140-м масле. Ну, опять же, я собираюсь залить все-таки 90-е, попробовать в этот раз. Потому что, ребята, меня, если честно, не совсем устраивает расход топлива. Он все-таки великоват. Я понимаю, что, наверное, здесь мотоцикл как бы с какими-нибудь прошивками под прямотоки, но, тем не менее, конечно, вязкость масел тоже влияет некоторым образом. Потому что это трение и прочее. Потом зальем мы 90-е масло в этот раз. Значит, фильтр воздушный снял. Он, конечно, за 8000 очень грязненький такой. Напомню, у меня стоит оригинальный Harley Davidson, значит, сухой прямоточный фильтр. Дроссель. 8000 назад мылся, зацените, чистый. Соответственно, фильтр у нас отправляется в водичку с ферри отмокать. В общем, просто кладете фильтр в теплую воду с ферри в тазик. Оставляете где-нибудь на часик. Через час, соответственно, взбалтываете, переворачиваете и еще на часик оставляете. Потом хорошенько промываете чистой водой. И фильтр ваш будет как новый. На все сливные пробочки одеваем новые резиновые кольца. Для этого я купил вот такой вот классный наборчик маслостойких резиновых колец. Тут, собственно, есть резиновые колечки на любой вкус. Продается во всех инструментах или в обычных магазинах запчастей. В общем, закрутил все пробки, поставил новый фильтр масляный. Старый, если что, снялся примерно вот так вот. Так что не перетягивайте масляные фильтры при установке. Вот. Сейчас будем снимать primary case. В смысле, не primary case, а крышку primary кейса. О, красный гель
Хорошо держит. Так, это отвинтили. Теперь, наверное, надо будет все-таки снять натяжитель. Ну вот, натяжитель в идеальном состоянии. Конечно, потертости тут есть, но в целом все хорошо. Так, ну что, теперь, по идее, вы должны мочь разобрать эту штуку. Да, так и есть. Да, действительно разбирается. И это очень хорошо. Теперь нам надо сюда сделать цепку. И, собственно, снять пружинки. Ну и по идее, вот сюда сейчас мы должны поставить вот эти два кольца. Да, так и есть. Собственно, вот и весь конструктор. Комплект пружин. Сам, соответственно, кулачок. И также отмоем здесь. Дальше ставится уже вместе с цепью, как я понял, вот эта вещь. Все. Все. Теперь сейчас затягиваем это все дело на красный герметик, на правильный момент. Теперь, собственно, затягиваем компенсатор. Как он тянется, напоминаю, мажется красным герметиком либовым, тянется 140 ньютон-метров, потом отпускается. И если у вас стандартный 96-й компенсатор, он тянется 190 ньютон-метров, мой тянется 240 ньютон-метров. Поэтому поехали. Все отмыто, мажем красным герметиком хорошенько. Вот. Жирненько так мажем. Чтобы вся резьба была в красном герметосе. Все. Теперь, соответственно, закручиваем 140 ньютонов. Снова ставим приспособу, только теперь уже в другую сторону. Настроенный заранее ключ. Так, вот, 140 ньютонов. Теперь отпускаем. Все, 140 мы отпустили. Перенастраиваем ключ на 240. И снова тянем. Не забываем переставить инструмент на закручивание. Весь
собрали. Теперь ставим натяжители на место. Тянем теперь 23 ньютон-метра. Значит, винтики мы почистили, обработали все синим лактайтом. И сейчас, собственно, ставим крышку. Крышка тянется этим самым моментом 13 ньютон-метров. В праймере мы зальем вот такое масло, вот такое АТФ, потому что от того, что я показывал, осталось очень мало, но у меня остался с другого BMW автомобиля АТФ. И мы зальем его. Его как раз сколько надо. Тут литр с чем-то. Поэтому сейчас мы скрываем и выливаем. Тем более здесь такая удобная хреновина есть для заправки. Очень удобно заправлять. Литр 100 с небольшим сюда заливается по рекомендации известных и опытных харлееводов. Поэтому мы так и сделаем. Вот где-то так. То есть вот пяточка это как раз закрыта сейчас маслом. Поэтому можно закрывать крышку праймера. Так, ну все, теперь заливаем остальные жидкости, а именно жидкость в коробку передач. И заливаем моторное масло. И делаем тестовый запуск. Заливаем ровно литр. В всяком случае, в прошлый раз зашел ровно литр трансмиссионного масла. Там процедура более сложная, надо залить, потом погреть, потом померить снова, но по факту в итоге заходит ровно литр. Сразу закручиваем щуп, чтобы потом его не потерять. Да, это удобно. Это очень сильно ускоряет процесс заправки. Так, ну что ж, пора замерить уровень. Ну, понятное дело, что уровень сейчас на самом максимуме, на максимум ход. Но сейчас мы будем торжественно запускать мотор. Фу ты. Амортики. В общем, смотрите, насколько он длиннее, существенно длиннее, да? Соответственно, здесь у нас уже не будет
пневматической регулировки, поэтому всю пневматику мы сейчас будем снимать, прежде чем снимать амортики. Вот. Пневматика снимается очень просто. Давить и выдернуть трубку. Вот. Надавили, выдернули трубку. И так всю систему мы разбираем. Теперь нам надо что-то подставить под заднее колесо и приспустить мотоцикл так, чтобы колесо оперлось на это. В данном случае у нас будет старый аккумулятор. Головка на 19, можно откручивать амортики на 19. Как это не смешно. Ослабляем их все. Такие винтики здесь. В комплекте с амортизатором идут различные втулки. То есть амортизаторы эти, они универсальные. Идут на разные модели мотоциклов. Диаметр вот этого уха, он регулируется как раз втулками. В общем, в комплекте идет целый набор вот таких вот втулочек. И тут же мы подбираем втулочки, подходящие под наш амортик. Итак, значит, как ставятся эти амортики? Ставятся они регулировкой вверх, соответственно, и применяются вот эти вот втулочки. Втулочка ставится выступающей частью в сторону мотоцикла. Соответственно, что мы делаем? Мы берем, смазываем эти втулочки обязательно консистентной смазкой, потому что они будут там вращаться в этом амортике. Невымываемой консистентной смазкой смазываем. А винтики, на которые сажается, мы сажаем их, конечно же, на локтайт. Чтобы поставить такой длинный амортизатор, приходится приспускать немножко глушителя с каждой стороны. Иначе не получается завинтить нижний винтик. Так ставим регулировкой наверх. Соответственно, вот сюда винчиваем сначала. Ну и теперь, повернув предварительно, как нам надо, ушко, привинчиваем нижний винт. Заодно проверяем натяжение ремня. Он должен посередине поворачиваться от руки на 90 градусов. Поэтому не должен болтаться. В общем, у меня с ремнем все нормально. Сейчас повесим глушитель и будем тестировать. Та-да-да-дам. Да. Он стал заметно выше. Правда, по-моему, он стал еще и жестче. В общем, нужен тест-райд. В общем, смотреться она стала намного выше. То есть колесо прямо стало видно больше. Значит, каких-то новых звуков из праймари нет. Сейчас я прокачусь, разогрею масло. И после этого мы попробуем, ушел ли стук из праймари. Протестируем. Но я сейчас это протестирую в дороге. А потом мы это протестируем, стоя на месте на разогретом мотоцикле. Итак, я прокатился. Значит, по порядку. Первая проблема, которая была,
у меня гремел при трогании компенсатор. Значит, сейчас мотоцикл прогрет. Давайте попробуем потрогаться, и вы послушаете сами. Грохот был слышен прекрасно на видео. Видео на эту тему есть ниже. Смотрите, сравнивайте. Эти звуки исчезли полностью. Вот. Теперь, что касается подвески. Ну, впечатление следующее. Подвеска задняя появилась. То есть теперь можно проезжать ямки и лежащие полицейские, не сморщивая задницу. Это большой плюс. Но она все-таки жестковата, жестче, чем я ожидал. И преднатягом пружин это не решишь. То есть сам амортизатор газонаполненный, жесткий, у него жесткая отдача. Вот. Но может быть это со временем притрется, прижмется и станет получше. Ехать стало лучше, это, конечно, не BMW-шная подвеска. Но, по крайней мере, я теперь спокойно еду вот здесь вот по грунтовке, по щебенке. И на скорости, на самом деле, ямки он проходит очень хорошо. Здорово отдает спину, когда ямки проходишь на маленькой скорости, глубокие. То есть амортизатор отрабатывает классно, но при этом, конечно, сильно передает это все ездаку. Я думаю, что с пассажиром и с грузом эти амортики будут идеальны. Но вот когда ты ездишь один на легком пустом мотоцикле, на мой вкус жестковато. Регулировка отдачи в этих амортиках бы не помешала. Не столько даже нужна регулировка преднатяга, потому что пружины там с переменным шагом, прогрессивные. Вот, сколько нужна именно регулировка отдачи. Вот. В остальном мне все понравилось, поэтому будем кататься, следить, смотреть, что будет происходить дальше, обо всем вам докладывать. Спасибо, что смотрели, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Пока!